Студия детских программ «Зеленые каникулы» представляет. Привет, друзья! Это новый выпуск штормового чуланчика. Мы очень рады, что вам понравилась предыдущая часть, поэтому мы решили записать новую. На этот раз речь пойдет о кострах. Костер – это неотъемлемая часть в жизни любого похода или лагеря. Но где же нам развести костер в нашем прекрасном лагере? Конечно же, на нашем чудесном биваке. Это самое безопасное и уютное место для разведения огня. Когда речь заходит о разведении костра, мы всегда думаем о листьях и о ветках. Но листья очень сильно дымят, поэтому они нам не подходят. Откладываем их в сторону и набираем кучу веток. Это лучший вариант. Ну и, конечно же, нам не обойтись без дров. А чтобы их подготовить, нам нужен наш старый друг топор. Для розжига нам понадобятся мелкие щепки. Для этого мы берем топор, втыкаем его и тихонечко бьем чем-нибудь сверху. Вот подобное нам очень подойдет. Самая базовая форма костра – это колодец. Бревна складываются в форме колодца, как ни странно, оставляя свободное пространство посередине. Вот так. Также нам необходимо заполнить его щепками, которые мы подготовили ранее. Зажигать будем спичками. Спичка берется селитрой от себя и поджигается в коробку. Дайте спичке немножко прогореть. И затем поджигайте огонь. Гори уже, а? Гори, гори, гори. Давай, давай, давай. О, рожек, рожек. О. Вот мы и научились разжигать костры. А костры делают что? Правильно. Атмосферы. Если вам понравилось, подписывайтесь, ставьте пальцы вверх. Всем пока!